Першого заступника Генерального прокурора України Давіда Сакварелідзе. він буде ну, він розповість, хто він є, чи він буде займатися на, на цій посаді, та відповідно, які, які виклики стоять перед його відомством та, та перед ним. Давід, прошу. Доброго дня. В першу чергу, я б хотів би хотів сказати, що для мене в твоєму важливі знаходитися сьогодні і виступати з цієї трибуни з цієї позиції. сегодня годовщина с того дня, как произошел массовый расстрел героев на Майдане, тех героев, которые отдали свои жизни для, за свободу Украины, за свободу Грузии, за свободу свободного мира. Победа Украины на этой войне, не только на войне за территориальную целостность, но и за войне, на войне против коррупции, она также победа Грузии в обеих направлениях, особенно на войне против свободы, так что за свободу, извиняюсь. Так, так что для меня не важно находиться и работать в том учреждении, заниматься реформой того учреждения, который жизненно важен для этой реформы борьбы и войны против коррупции. В первую очередь я хочу поблагодарить украинское общество, что они доверили мне такую важную позицию. Я хочу сказать, что я сделаю все возможное, чтобы оправдать ожидания украинской общественности. Главная цель моей работы в прокуратуре Украины ⁇ это создать максимально открытый и современный институт прокуратуры Украины, который в первую очередь будет служить интересам общественности, интересам общества. В первую очередь нужно освободить Украинскую прокуратуру от лишних функций, которые до сих пор существуют, которые остались в протяжении многих лет. И она будет конкретно ориентироваться уже на две основные функции. Это конкретно, конечно, бороться против преступности, против коррупции, представлять интересы государства и государственного обвинения в судах и заниматься качественным и квалифицированным надзором, общим руководством над следствием. Мы начинаем процесс трансформации прокуратуры из закрытого и коррумпированного института в максимально прозрачный и современный правоохранительный орган. Это возможно только при участии, конечно же, самого гражданского общества, всех граждан Украины, Верховной Рады, международных организаций. Мы поменяем правила, мы будем открыты для прессы, мы будем открыты для всех участников, для неправительственных организаций, для которых это учреждение до сих пор было одним из самых страшных и закрытых, так сказать. Прокурор-коррупционер, прокурор-вымогатель, прокурор-бизнесмен или бизнесмен, это должно остаться в прошлом, как часть очень темного и негативного прошлого Украины. что, что самое главное, мы хотим открыть двери для мотивированной молодежи, не только молодежи, но и для тех энтузиастов, которые готовы служить обществу и служить интересам общества. Что самое важное, мы будем создавать ту систему и механизмы, где конкретно будем знать, чем занимается каждый прокурор. Мы распишем все стандарты по которым, и правила игры, по которым будут следовать все прокуроры, следователи и сотрудники прокуратуры, чтобы, опять же, прокуратура служила интересам общества. Главный принцип, которым мы будем руководствоваться, это открытость, это компетентность и это бесстрашие. Спасибо. So знакомству с вами, и рад ответить, буду готов ответить на любые ваши вопросы. Спасибо большое, Давид. Украинская правда. Оксана Денисова, Украинская правда. Скажите, пожалуйста, получили ли вы уже наше гражданство, раз вас назначили, и отказались ли от своего, потому что вы знаете, у нас двойное mm -hmm. нельзя. И я так понимаю, следствием вы не занимаетесь, да, реформированием mm -hmm. структуры только? Mm -hmm. Потому что я хотела последствия кое-что спросить. Mm -hmm. Может, вы знаете? Uh -hmm. В первую очередь, конечно же, я принял гражданство Украины. И для меня это очень важно. Без этого невозможно занимать должность в государственной службе Украины. Параллельно идет процедура в Грузии, по которой ты теряешь гражданство, грузинское гражданство, принимая гражданство другого государства. Так что... Будем ждать, когда это произойдет. Что касается следствия, оно не под моим кураторством, но важнее, я думаю, что на данный момент для меня важнее заняться самой структурной и реформой прокуратуры. Если в систему запустить и найти в самой системе правильных кадров, если там запустить правильные механизмы, если открыть систему, то это же это будет влиять на все функции прокуратуры, особенно на следствие, которого фактически у прокуратуры не будет через некоторое время. Так что главное, что прокуратура была современным институтом и механизмом для того, чтобы она отвечала современным стандартам. Можно еще вопрос? А вы знаете, какие у нас зарплаты? И нормальный я человек, знаю, не будучи коррупционером, знаю. не может работать в хороший структурах. Это хороший вопрос. В Грузии у нас была та же самая проблема. Например, я привожу свой собственный пример. Когда я начинал госслужбу в 2002 году, моя зарплата была 20 долларов. Но после того, как пришла во власть новое правительство, она стала увеличиваться. Увеличиваться из-за того, что такие, как мы, я себя не хвалю, ни в коем случае, тут сидят мои коллеги и соратники, все стали участниками процесса реформ, процесса возрождения страны. Мы сумели за год и в тот же год, в 2003 год, увеличить зарплату на 120 долларов, потом она стала 220 долларов, потом 450 долларов, потом 700 долларов. Но мы все знали, что мы участники этого процесса, что каждый из нас кладет а, хотя бы один кирпич в строительстве государства. Так что я знаю, что а, действующие зарплаты прокуратуры, они, они минимальные и мизерные, но сегодня как раз мы начали работать над этой темой. Как вы знаете, по новому закону Украины происходит оптимизация кадров и сокращение кадров. Это даст возможность увеличить зарплаты и создать правильные бонусные системы и механизмы, по которым будем поощрять уже конкретных работников. Зарплата – это очень важный компонент, но не главный компонент. Конечно же, существуют параллельно дополнительные мотивации, по которым нужно создавать и строить современную систему прокуратуры. Телеканал «Астиви». Было заявление, что будет какой-то антикоррупционный прокурор, то есть не uh -huh. были это, или вы знаете что-то об этой должности, и вот ваши механизмы видения, как победить коррупцию в Украине, в частности в прокуратуре. Спасибо. А, прокуратуру нужно победить в Украине по украински. В первую очередь, у вас очень много талантливых и мотивированных людей. Я еще раз повторяю, что год спустя люди конкретно отдавали свою жизнь за то, чтобы не было коррупции в Украине. Эти люди есть, они в неправительственных организациях, они в частном секторе, они в самой прокуратуре, они в других правоохранительных учреждениях. Надо нам им предложить новые правила, новые стандарты, конечно же. Так что мы работаем уже давно, пять месяцев где-то над концепцией антикоррупционного бюро мы были соучастниками вместе с гражданским обществом и администрацией президента и с депутатами нового законопроекта и пакета, который был принят в Верховной Раде, по которому предусмотрено создать специальный отдел антикоррупционных прокуроров, которые будут набираться на службу через прозрачный конкурс такой же, таким же принципом, как и набираются кадры в антикоррупционном бюро. Так что там вы в первую очередь увидите уже конкретные изменения конкретных новых людей через новую систему, которая будет попадать в это учреждение. Через неделю, на следующей неделе, мы будем, я буду уже презентовать конкретный план действий, конкретную стратегию, как мы видим, реформированную прокуратуру. и, конечно же, одной из них будет антикоррупционная прокуратура. Следующий вопрос. Оксана Метницкая, УКМЦ, два вопроса. Во-первых, могли бы вы конкретизировать результаты, как вы видите ваш КПИ спустя год работы mm -hmm. на должности, какие-то конкретные, более показатели? И второй вопрос, э, планируете ли вы привлекать для э, реформирования Украинской э, прокуратуры коллег из Грузии? Mm -hmm. То есть можем ли мы ожидать еще каких-либо назначений э, людей из Грузии в этой а, сфере? Вы знаете, реформы должны, э, в реформах должны участвовать сами украинцы. Мы вам поможем найти таких украинцев. Грузинский опыт, конечно же, будет важным. Прокуратуры не будут работать с грузинами, они будут нам помогать в плане экспертов, в плане специалистов. Будут подключены конкретные, может быть, следственным группам, потому что у нас богатый опыт в борьбе против коррупции. Как вы уже, наверное, знаете, Грузия была одной из самых коррумпированных стран по советскому пространству. К 2003 году весь бюджет всего государства составлял всего лишь 300 миллионов долларов. За несколько месяцев удалось завести этот автомобиль реально, и реформы начались по всем направлениям. Так что в 2012 году бюджет всего государства был больше, чем 9 миллиардов долларов. В этом участвовала, конечно же, и прокуратура, и МВД, и финансовая полиция, и налоговая, и таможенная, и парламент, и вся политическая элита. Что касается КПИ, я не буду говорить какой у нас стандарт, вам, у вас будет возможность у журналистов, у гражданского общества оценить. Если те результаты нашей работы не будут удовлетворительны через, через какой-то определенный срок времени, через год, я готов покинуть свою должность. Я вам обещаю. Так что мы берем ответственность за результаты, а не за какую-то должность. Мы не искали работы в Украине, работы у нас достаточно было и в Грузии. Мы хотим поделиться тем опытом, что Украина победила в, в обоих войнах. Первая война за территориальную целостность, вторая ⁇ это борьба против коррупции. Спасибо. Коллеги, еще вопросы? Здравствуйте. Здравствуйте. Давид, Ирена Рос, частное лицо. Скажите, пожалуйста, пример из жизни. Могу ли я под вашим руководством сдать уголовное дело? завести, э, сдать заявление в прокуратуру города Киева, чтобы завели уголовное дело в отношении собственника ВИБ-банка, господина Бахматюка. У меня на сегодня не принимают такое заявление. Вы можете вносить по действующему украинскому законодательству любое заявление, и я лично проконтролирую, чтобы за ним было адекватное реагирование. Да. Хорошо, хорошо. Я заберу с собой тогда. Следующий Пожалуйста. вопрос. Еще один вопрос от «Украинской правды». Сказ, э, еще один вопрос у меня. Вы сказали, э, что вы планируете сокращение в аппарате э, прокуратуры. На, на сколько процентов вы рассчитываете сократить текущий аппарат? А, все будет презентовано а, для медии на следующей неделе и в протяжении нескольких а, значит, а, месяцев, может быть. Я не, не знаю а, и не, не готов ответить на, на сколько процентов, но я бы хотел... А, Максимально можно сказать, что больше, чем предусмотрено новым а Украине нужна, законом. Украине не нужна большая и дорогая бюрократия. Украине нужна маленькая, но очень гибкая и эффективная бюрократия. Это касается и прокуратуры. Не главное количество сотрудников, а как выстроена сама система. Как работают сами-самые сами механизмы, которые реально ориентируются на конкретные результаты, а не лишние функции, которые остались еще в советского времени. Например, я могу привести пример. Вы можете сделать провести параллели. К 2003 году прокуратурой Грузии работало 1850 прокуроров. К 2012 году их осталось 350. Так что параллели за вами. Максимальный Украинформ, вы баллотируетесь на посаду директора бюро антикоррупционного? Вы все равно это сделать или откажетесь? А я все еще кандидат. Спасибо за вопрос. Я все еще кандидат. Я подчеркиваю, потому что в медии я встречаю заявления, которых я не делал. Якобы меня уже назначили или там кого-то собираюсь там назначить заместителями. Я еще раз подчеркиваю, что я и грузинская команда говорят от одного лица, мы готовы взяться за это дело. Мы уже пять месяцев активно работаем над разработкой концепции антикоррупционного бюро. Там все расписано по дням, по неделям, весь процесс фактически уже существует полноценный документ те люди международных организаций, посольств, которые конкретно готовы подключиться уже на переходном этапе даже к конкретным следствием, чтобы увеличить доверие граждан, чтобы увеличить уровень и качество конкретных дел и так далее. Так что, если комиссия все-таки решит, мы готовы взяться за это дело. Спасибо. Спасибо большое, Давид. Благодарю. Видеть вас на постоянной основе у нас с апдейтами по реформированию Генпрокуратуры. Коллеги, на стол, на, на сто, коллега, наступный наш брифинг.